Сегодня выпуск красивых вещиц. Стильный вентилятор в форме авиационной турбины с улучшенной устойчивостью. Корпус из литого АБС-пластика. Основание с текстурой под углерод. Включает беспроводную зарядку 15 Вт для смартфонов с поддержкой QI. Встроенный ультразвуковой увлажнитель увлажняет воздух во время работы. Технические особенности: работает от USB-C. Подключается к сети, пауэрбанк или ноутбук. Компактные габариты, подходят для стола, тумбы или офиса. Несколько скоростей обдува для комфортного ветерка. Идеален для тех, кто ценит современный дизайн и многофункциональность. Охлаждение, увлажнение и зарядка гаджетов в одном устройстве.